Всем здравствуйте, ребята! Месяц декабрь на дворе. Поздравляю сразу же всех с наступающими праздниками, потому что они уже не за горами. А сегодня я взял палатку, взял мангал и отправился ловить сазана. Ловить, ребята, с вами будем на кормушке сегодня. Снарядил такие две кормушки и на червя. Несмотря на декабрь, ребята, погода довольно-таки теплая. 12 градусов показывает мне. И это очень-очень радует. Очень приятно находиться. Сейчас солнышко вылезло. К вечеру, конечно, будет похолоднее. Но пока вот так. Пошел. Кладет лесочку. О, карась. Опа. Рано. Пяточки уже вечер, было пару поклевок, но такие очень вялые, видать, карасины. И вот решил Ух ты, какая рыба плюхнулась. Решил поужинать. И уже буду сидеть ночь, но уже не буду снимать, так что через час уже будет темно. Так что всем приятного аппетита. И увидимся уже поутру. Поклевка. Ух ты! Ух ты! Ух ты! Ух ты! Вот это под вечер. Повезло. Идет. Ух ты! Я ничего не понял, ребятки. Ой. Ух ты! О, красавчик! Вот это да! Сазанчик! Ух ты! Вот это повезло! Вот это выехал на рыбалочку! Ух ты! Идет сазанчик! Опа! Опа! Красавчик! Красавчик! Ух ты!
Вот это да, ребята. Не ожидал. Не ожидал. Красава. Красава. Ух ты. Как он вжарил. Ну такой. Может 1,5 и будет, кило 300. Ух ты. Ну, уже не зря. Ребят, настроение сразу улучшилось. Вообще очень классно. Я не ожидал, если честно, уже в декабре сазана поймать. Ни разу не ловил. И тут бам, он как вжарил. Я вот только начал кушать. И он как вжарил. Классика. Классно, классно. Очень крутая рыба. Что зимой, что летом тянет очень сильно. Ребят, не поверите, даже не на червя, не на кукурузу. А взял вот на обыкновенный простейший батон. Вот на батон шарик слепил, и он на него и взял. Ух ты! Ух ты, ребятки! Вот это! Оба! Оба! Вот это сазань! Ой, вот это хороший! Иди к папке! Вот это да! Есть! Мочил! Вот такой еще, ребятки, ночью! Красава! Красавчик! Вот так, ребята! Ночной сазан! Красава! Вот так, ребяточки, второй сазан зашел. Супер! Я вообще не ожидал, что будет такая поклевка. Супер, классно! Я очень доволен. Вау, вот это да! Еще, ребятки, сазан. Ух ты, как вжарил. Вжарил так нормально. Ух ты. Наш. Ой, ушел. Заканчиваем, ребята, на сегодня нашу рыбалку. Получилось поймать вот этих двух красавцев. Вот такие сазанчики. Вот такие тушечки, ребята.